И сегодня мы снимаем мини-трату золота на 50 золота. Вот мы не подбирали почти. Только нарядик, И он недорогой оказался. Ну, не слишком дорогой, как для этой суммы. Там примерно за 20-25 золота. И сейчас э, мы вам его покажем. Вот. Я сначала возьму низ золота. Там всего лишь за... 5. Вот. Щ -щ -щ, за 5 мы нашли золото. Этот вот. <свят> Эти штаны. Так. А, мне тут несколько кофточек понравилось. Вот это мне понравилось. Вот это. М -м так. Какая-то еще понравилась. Сейчас будем смотреть. Сержак. Я тебя, пока что из за тебя <связать> <давай>? ну, <связать> ну, <связать> Сейчас будем решать. Стеши, нет. 18 он. 18. Не только красиво. Он <связать> ну, нажми, посмотри на меня. О, нет. <связать> вот тебе какая больше нравится? За 16? 16. Конечно, за 16. Сейчас... <связать> а, я купила. Yes. Oh. Покупать. Да. Так, а теперь я не могу найти. Сейчас быстро найдем. И они вот на третьей стороне там. Да? Так. Сколько у оно... нас? Ой. У нас 29 золота осталось. Из ботинок тут очень-очень-очень-очень сложно выбрать, поэтому я свои гардеробы буду. Дальше аксессуары, часики за полсу, суммы, тут часы? 45 золота за это, афигеть, где Так у меня есть Б. В столе вообще круто смотрится. Обязательно. Ну так. Вс ⁇ Золото... Да и вот так это в Я давно эти наушники очень хотела. И купила. Я думаю, перчатки снять, а то как-то как некрасиво. Думаю, часики приобрести, которые изначально были в моем гардеробе. из обуви. Видишь, как на мальчике все, вся обувь смотрится. Вот, вот. Так, смотрим, сколько у меня имиджем. Девятьсот! И сейчас я вам покажу все наряды, которые у меня только есть за золото. Вот это первый наряд, который мне недешево обошелся, где-то в районе 35 золота. Вот, сейчас покажу второй. Вот это второй наряд, которым я изначально хотела купить наушники, но у меня не хватало вообще. Вот, у меня буквально было 10 золота, они стоят 29, поэтому я потратила их на совсем другие вещи. Вот. И последний третий, который мы сегодня купили, это вот такой наряд. Обязательно напишите в комментариях, какой из нарядов вам больше понравилось. Второй или третий? Да, Стеж почти в этом видео не говорила, а только на ухо. Вот, и сейчас она выговорится. Какой тебе больше понравился? Мне больше понравилось, которое я показывала первый костюм и второй. Нет, а... второй не такой уж сильный, но первый лучше всех, мне кажется, понравилось, Смотрелся. Ну вот а, а какая из этих вещей тебе больше всего нравится? Золотая цепочка. Нет, а из тех, которые сейчас надеты. Не знаю. Мне нравится кофта 16 золото и наушники. Ладно, там будем.